Так, где, а где мы живем? А вон кондишн нашел в И на этом Ширил, мы поедем. 20 число. Скоро домой. Надеюсь. До Еще поедем послужим, да, Диму? Поменяем пацанов, да, Димыч? Я Вася, покажем, как служить. Покажем, как служить. Скажем, проведем краткий инструктаж. Оно снимает. Можете так нас тоже поснимать? Ну, да, конечно, конечно. На телефон, да? Мы пацаны бывалые. Да. да бывалые везде. Везде, да. Всем Пошли привет. Уже, всем привет. Уже третья наша командировка <с закончилась успешно. Да. Без потерь. Спасибо, да. Спасибо. Аэропорт там, опытная там. Вот и показали. Пески там. Пески там. Пески там. Пески Пески оттуда оттуда бьют, туда летят, а летят хрен за куда. На войне когда. Ну и как тут вообще ситуация? Тормально. После 9 числа нормально. Все же перемирие. Все же перемирие. Не 10 Ну, Негласные? Точнее, будет. прекращение огня. Как бы там меня назвали, не перемирие, а когда они придерживаются тишины. Мы со своей, а не со своей стороны. А до этого как было? От этого было нормально. На воротах. Итальянцы. Они выполнили свою задачу на отлично. Патрулировали город, занимались вопросами правопорядка, оказывали содействие населения, Это немаловажный важный фактор. Потому что наличие вооруженной милиции это признак вертикали власти. И наличие то, что в городе есть украинская власть, которая соблюдает порядок. Поэтому э, произошла ротация тоже из э, милиции Черкасс. Да? Тоже надеемся, что вы мы найдете взаимопонимание. Город у нас небольшой, 36 тысяч населения. Город вообще такой трудовой. База предприятия Сальдейский коксохимический завод где трудится почти 4000 человек. То есть это городообразующее предприятие, которое дает порядка 62% поступлений в казну. Я такую небольшую так сказать, историю города, чтобы вы знали. Город, городу больше 300 лет. Здесь, кроме коссохимического завода, предприятие железной дороги. Два, два завода. Завод металлоконструкций, Семь школ. Семь дошкольных учреждений, детская спортивная школа, музыкальная школа, вечерняя школа, то есть больница, три больницы небольшие. Поэтому город такой, что в принципе люди нормальные. К сожалению, вот это военные действия, которые здесь в пригороде, вызывает то, что очень много людей уехало с города. Некоторые предприятия не работают, но в принципе население, которое осталось, завод работает. Мы пытаемся тоже работать. И с вашей помощью, с вашей поддержкой мы, в принципе, будем стараться, чтобы в городе был порядок. которые здесь были, три недели были, да? Месяц. Они, в принципе, прекрасно понимают, что, что, они единственные сегодня правоохранительные органы, которые вооруженные, которые в состоянии обеспечить правопорядок. Тоже патрулирование и нахождение вот, ребят с, с оружием, с шифронами милиции, это вызывает в людей определенное и доверие, и определенное доверие власти. Потому что без поддержки данного отряда, нам было бы очень тяжело. Скажите, пока боевые действия, слава богу, сейчас не идут. Главная да. проблема Авдеевки, кроме восстановления, ты понимаешь, это мародерство? Нет. Я еще повторяю и вашим коллегам, говорю, что главное это мир. Если будет спокойствие, прекратится стрельба, люди начнут возвращаться в город. Мы начнем работать, начнут работать в школы, дошкольные учреждения, работать в банковские системы. Вот спасибо вашим ребятам, Сейчас, вообще банк начинает работать, хотя бы привозится. То есть появится жизнь. Ведь э, откроются супермаркеты и так далее. Вот это самое главное. Самое главное – э, это, это мир, наш, нашу кафедру. Вы, вы прекрасно понимаете, что рядом, если не на там находится ДНР, э, Донецкая ДНР, и люди на бытовом уровне сравнивают положение тех же сам, пенсионеров. У нас сегодня в городе нет задолженности по заработной плате учителям, медицинским работникам мы выплачиваем. У нас нет у него проблемы по выплате пенсии. К сожалению, не работает банковская система. Люди просто едут в Красноармейск, в Селидово, в ближайшие, где работает банковская системы. То есть вот это, на примете сравнения, тогда это, это, это лучший фактор. Ну и, безусловно, нужна работа. И вот наличие этого отряда в городе – это элементы работы украинской власти. Спасибо. А по поводу криминальной вот обстановки, насколько она снизилась, после вот работы этих ребят? Ну, прекратилось мародерство, прекратилось, так сказать. Вы прекрасно понимаете, если у нас 11 тысяч квартир и 5600 дворов на старой части Евгения, где-то полно людей уехало. кто Тут в подъездах осталось где-то 3-4 семьи. Люди, естественно, беспокоятся. Есть такие, что элементы этим пользуются. Это если видеть, что люди патрулируют, обращаются. От поведения Нашей милиции зависит, естественно, и доверие к власти. Если есть милиция, если может, есть самоуправление, если работает милиция, если работает начальник э, милиции, он тоже здесь, в основном, на месте. То есть власть никуда не разбежалась, она а работает. Добро бы приехать, раз, нет родных и близких, и все будет все хорошо. Сведенным загоном приступить до ротации, ответственным особам принять... Матеріальні цінності, зброї, вибухівку, а іншим приступити до охорони громадського порядку. Та я щас <плес> попрощаю, подождіть.